И снова здравствуйте, дорогие друзья, любители компьютерных игр. Продолжаем проходить Fallout 4. Находимся мы в институте. В куларах его. Блуждаем. Так, нам надо поговорить с руководителем отдела бионаук, насколько я понял. Осталось поговорить только с ним. Так, нам не сюда, вот сюда. Ого, это... О, нифига себе. Гориллы синты? Серьезно? Какашками кидаться не будут, надеюсь. Гориллы синты. Уму нерастяжимо. Так, здесь мы взламывали. Здесь тоже вроде были, потому что шкафчики все пустые. Ладно, пойдем к этому доктору. Подожди. А это что за терминал? Терминал отдел бионауки. Ну-ка. Объявление отдела, ну-ка. У нас особые гости. А, это все мы читали, кроме синтетической зоологии. Следующий этап. Хочу поделиться с вами чудесной новостью. Отец одобрил следующий этап моего проекта по синтетической зоологии. Я уже составляю расписание первичной стадии создания прототипа. Как и раньше, приоритет проекта остается низким, но я всегда рад помощи каждого из вас, у кого найдет свободное время. Мне придется принять несколько предварительных решений, в том числе решить, кого именно мы будем создавать. Думаю, без слов ясно, что мне не терпится приступить к работе и узнать, каких чудес мы можем достигнуть с помощью передовых синтетических технологий. Директор Холдрен. Вот, кстати, вопрос. Как правильно писать «достигнуть» или «достичь»? Ну и говорить «достигнуть» либо «достичь». Так, значение pH почвы. Так, ладно. Журнал доступа, это понятно. Это мы читали, ничего нам не дает. Так, ну доктор, я к вам, собственно. Клейтон Холдрен. Humanity's future is taking root right here. Excuse me, doctor. Welcome. So good to have you here. Dr. Clayton Holdren, head of the Bioscience Division. I can't wait for you to see the work we're doing. It's truly amazing. Да, ваши гориллы меня поразили. Like what? I was just about to explain that. As the name implies, the Bioscience Division specializes in fields of study such as botany, genetics, and medicine. Our most important directive is to ensure the health and well-being of everyone in the Institute. To that end, we cultivate highly specialized breeds of flora for use in food and medicine. We've even started to explore the idea of synthetic animal life. You probably saw the gorillas. Uh-huh. They're really just a pet project at this point, but the potential is exciting nonetheless. Настоящие? The gorillas are synths too? They are indeed. Judging by your reaction, we've done a good job making them seem lifelike. The initiative is still in its early stages, but the prospects are very exciting. I'm sure I've taken up enough of your time as it is, but I have to ask, have you decided whether you'll join us? Я еще не решил. I'm not sure. Right now, I'm just trying to keep an open mind. It's a big decision, I know, but it's also a rare and important opportunity. No need to rush to judgment. In any case, I imagine you'll want to continue looking around. Or, if you prefer, I'd be happy to answer any questions you might have. Так, теперь вы можете перемещаться в институт и из него. Помощь нужна, гориллы синты, пока сойдет. Бля, мне гориллы синты поражают просто. Tell me more about those synth gorillas. On the whole, I'd say they were a success. Their behavior does generally match what our historical data says it should be. Unfortunately,
We had a few early setbacks. The creatures can become suddenly aggressive, and they're quite strong. They destroyed two of their synth handlers. So now we keep them in an isolated habitat where they can be safely observed. Так, это все? Dr. Holdren. Anything I can help you with? Помощь нужна вам? Is there anything I can do to help out? I think Dr. Carlin was looking for help with one of his experiments. You should talk to him. Доктор Карлин? Это ты? Нет. Hello? Это вот этот лысый, да? Айзек Карлин, да. Well, if it isn't our visitor from the past. Some time ago, we covertly replaced the family patriarch at Warwick. А, главу семьи Ворвиков синтом, серьёзно? In field testing a variety of genetically modified seeds that I created. Take this packet of seeds to the Roger Warwick synth. Be careful with these. They represent years of genetic manipulation and enhancement. Hopefully you can manage such a simple task. Seeds for what? A melon plant that will, if my calculations are correct, be able to grow even in heavily irradiated soil. The fruit it bears will be perfectly healthy and edible. Or so I hope. Now listen closely, because this next part is vitally important. When Roger asks how your trip was, tell him some blood bugs chased you halfway across the Commonwealth. That code phrase will identify you as an agent of the Institute. Also, you must be discreet. Do nothing to draw attention to yourself or raise suspicion. Блин, теперь я агент института, что ли? And if your synth has been compromised? Then you'll have to improvise. You seem clever, I'm sure you'll manage. Now hurry on to Warwick Homestead so we can begin the experiment. Борьба за урожай. Доставить семена Роджеру Уорвику. А у нас в прошлой серии, по-моему, было объявление, что ферма Уорвиков находится под угрозой. Да, я надеюсь, что его не убили. Yes. The retrieval team supposedly arrived with the surface sample. What state is it in? Unfortunately, there's been too much harmful exposure for it to be useful. From preliminary testing, it appears the water radiation is lethal. Так, нам надо возвращаться, короче говоря, в задержание, поговорить с отцом. Да, обратно к отцу. Ха-ха. Прикольный мем такой. А, у нас, кстати, есть уровень. Я, правда, не знаю, что нам качать. Мы прокачали медика на полную мощность в прошлый раз. Так, а что же нам качать-то? А? Какую-нибудь науку, что ли? Ночное существо тоже до конца. Ниндзя до конца, снайпер до конца. Так, а что у нас там по науке? По науке сила, выносливость, харизма, интеллект, интеллект. Ванс, пусть вас направит сила Волтек, пусть к ближайшей цели задание отображается в ВАЦ. Что? Что, как это работает? Пусть вас направит сила Волтек, путь к ближайшей цели задание отображается в ВАЦ. Хер его знает. Так, вот фанатик оружия. Я первый уровень прокачал. Ну ладно, давайте фанатик оружия тогда прокачаем. All the same, I'd like to see it. We could still learn something. Of course. Doctor, I was thinking if I'll modify Так, ну вроде бы мы со всеми светлыми умами института познакомились. I can't express how truly humbling it is to stand in your presence. Ой, иди отсюда. Пойдем к отцу. Ну, то есть к сыну. Да, отгрохали тут, будь здоров. Причем они же, видишь, он говорит, под институтом рыли. По идее, если вот открыть, то может получиться просто типа как в XCOM. Помните такую игру? Так оно и получилось, по сути. Несколько отделений. А могло получиться просто какое-то подвальное помещение, типа катакомб. Но получилось круто.
нам сюда. Так, теперь 43 метра вниз. А я куда иду? А, это самое начало. Но я вирус все-таки внедрил. Слушай. Аварийная кнопка нажать. Зачем? Что случится? Интересно. Но я сохранился, прежде чем нажать эту кнопку. Поэтому имею право. Ой, ну давай быстрее считай, а, господяу. Ретранслятор полностью функционален. Блин, что-то ничего катастрофического не случилось, по-моему. Так. Дверь не открыть. Опять лифт, что ли? Блин, а лифт может поехать на тот этаж, который мне нужен, а? И музыка, и атмосфера, знаете, напоминает игру Subnautica. Subnautica, я в нее не играл, но смотрел на стримах разных летсплейщиков, и очень нравится игра. И вот оно тоже такое загадочное, да, типа не под водой, но под землей. Блять. Теперь с этой стороны выходить. Greetings. As the Institute's requisition vendor, I can provide supplies for your missions on the surface. О, торговец, слушай. How may I assist you today? Чё у тебя есть? Maybe later. Эй, какой later? Давай, excuse давай me. Посмотрим. Welcome. Do you require additional supplies? Let's see what you got. Так. Ну особо ни черта у тебя... Нету. Третьего поколения, смотри, круть. Шлем Симта второго поколения. Плюс один к ловкости и восприятию. Эксперимент 18А. Повышение скорострельности на 25%, ускорение при зарядке на 15%. Так, ладно, не оружие, скажем... Боеприпасы. А, у них вот такое все электронное, да? Ладно, бывай пока. А, этот все драйт. Remember to practice good sanitation habits at all times. Блин, я поднимаюсь все выше, а маркер говорит, поднимайся еще выше. Он что, конченый, этот маркер? А, вот все. Вроде на нужном этаже мы оказались. А, здоров. Now that you've had a chance to see the Institute firsthand, what do you think? Так, ну что я тебе могу сказать от себя? В общем, занимаетесь неплохим делом, пытаетесь возродить планету, и даже вот гориллы, я так понимаю, вы возрождаете не только флору, но и фауну. Но они все синты, они уже не настоящие. This really is a matter of importance. Чё тебе ответить-то? Это, конечно, круто. Это очень круто. Это, возможно, единственный шанс для продолжения какой-то жизни на Земле. Да, я в шоке, да. Я в шоке. Но она потрясает, да. You've got technology here that I never dreamed possible. It's amazing. I'm glad you can appreciate what we've accomplished. None of it has been easy. Ultimately, all our knowledge and resources are focused on a single goal. The goal is best summarized by our motto. Да, новое человечество. Так можно назвать. Unfortunately, no advancement comes without occasional setbacks.
As remarkable as our synths are, they can be dangerous without proper supervision. The superior synth mind and body attempting to wrestle with something approaching free will can be a recipe for chaos. А уничтожить их? If they're so dangerous, you should destroy them and start over with a better design. There is no need for such drastic action. We are constantly working to correct any flaws that might arise. Mm. As you will soon see. Гуманно. We're also more than capable of reclaiming any synths that become a danger to the surface. A rogue synth has taken over the Raider gang at Libertalia. His memories have been erased, and his identity altered. He believes he's a man named Gabriel. Under his leadership, the Raiders have taken many innocent lives. I've dispatched a courser to Libertalia. I'd like you to join him and reclaim that synth. А чё, охотник ваш сам не справится, что ли? А что, если домой вернуть его, а? We'll bring that synth home. That would be best for everyone. Now you should get moving. Many people are in danger, and a delay could cost lives. Блять, мой сын, который отец, он теперь дает мне указания. Так, смотри-ка, теперь у нас есть задание от института. Борьба за урожай, это да, то, что на ферму к Уорвикам можно сделать. Задержание это текущее. Дайгофические записи Струджерсу, это ерунда, это ерунда. Так, ну по задержанию пойдем. Шон попросил меня вернуть в институт беглого синта, который подчинил себе банду рейдеров. Хоть не будет ждать меня у Либерталии. Ты где-то здесь. Верфь Наханта. Подожди, а как туда добраться? А, подожди, у нас должен быть маркер тогда. А как добраться туда? Хер его знает. Быстрым перемещением? Может быть. Так, задержание, показать на карте. Да, только быстрым перемещением. Воу, я телепортировался прям сюда. Пайпер? Эй. Пайпер. You know, I still really appreciate the fact that you're not an idiot. Thanks, I guess. No, I didn't mean like... I could just use some help. This isn't the sort of thing I'd normally bother anyone else with, but you just seem really good with people, and I've got this issue with my sister, Nat. О, у тебя есть сестра? Becoming me. А, которая маленькая девчонка, ага. Господи, там война идет. Becoming you? What do you mean? I'm just terrified she's gonna start taking up like her big sis. I mean, think about the life we lead. No offense intended, Blue, but personal safety doesn't exactly seem like either of our strong suits. I can't have her ending up like her big sister, dodging bullets and running from all the people she pisses off. Согласен. I'm on the road so much. Part of the reason I'm here. Ебать, у кого-то там пукан бомбанул. Maybe if I make myself scared. Ух, какой пукан! She'll cool off. She'll just go back to being sweet, innocent Nat. Paper girl, all around upstanding citizen. What do I do, Blue? Просто люби её. Just love her. Waking up one day to find you don't. Воу-воу-воу, там погнали, короче, воевать. No one should have to go through. А у нас тут разговор по душам, понимаешь? Thanks, Blue. Who'd expect wandering off with a stranger to turn out this well? You really don't make them like you anymore. You're a hell of a friend, you know that? Эх, пофлиртовать не удастся. Вот стопудово даю 100 в гору, она не пишется. Just friends, huh? Well, yeah. А, нет, смотри. I guess, but I thought so. Unless, you know, something changes. Ох, смотри, прокатило как. But hey, thanks again for listening. It's a real weight off my chest to be able to talk it out with someone. So, you wanna hit the road?
Да, давай я сейчас что-нибудь одену более. А чё, а где моя вся одежда? Блять, а где моя вся одежда? А, я форма. Да, я форму охотника же сделал. Точно. А шлем же я могу одеть? А где шлем? Выкинул, что ли? Выкинул, наверное, дурак. Ага, вон он, X6. Ой, кто-то тикает. Ты что, дурак там тикаешь? Блять, она не попала в окно, прикинь. Она не залетает в окно, граната. Она отскакивает от него. Вот это, блядь, Fallout 4. Вот это я понимаю. Слушай, вообще-то... Супермутант Бестия, это не то, что нам надо. Ну ты там бомбани уже, а? Он все еще тикает. Вот козел, а? Машина сраная. Вот это я понимаю. Вот это да. Так. Все-таки... Нифига себе там бомбануло. Все-таки нам удалось какие-то наладить отношения с Пайпер. Так, антиводичка есть у нас? Ядер вишни есть. Вкусненькая. Ядрить твою мать. Так, ну я вроде как не перегружен. Так что не парься. Я думал, что у нас недостаточно харизмы, чтобы, в общем-то, с Пайпер что-нибудь замутить. Но она как бы не против, да, такая, типа, ой, мне стало душно. X6. А, я видел тебя, кстати, в институте. You must be the courser I'm supposed to meet. Yes, sir. Designation X688. I've already neutralized the perimeter guard. Just give the word, and we can start the assault on the main flotilla. We're in this deep with the Institute as is. Couldn't hurt to have someone with real combat training watching our backs. Согласен. И интересно, как мы можем захватить... Пайпер это не понравилось. А что? А, что я содействую Институту, да? Не знаю. Как мы можем захватить, не убивая Синта? Интересно. В Либертарии мы уже были, кстати, есть серия на канале. Достаточно интересная локация.
Так, подожди. Раз. А поэтому промахнулись. Сука, как ты не вовремя упала? Еще кто-то, блядь, прибежал там. Там я еще кого-то увидел. Пайп, держись. Держись как-нибудь, сама справляйся. Ну, она шикарно справилась, потому что я просто три патрона выпустил. Вон, смотри. И он не сдох с первого выстрела. А вот этот красиво просто сдох. Просто шикарно. Так, окей, погнали. Пайп, ты вообще молодец. Я, пожалуй, через дверь пойду. А! Что за подставная дверь? Да ладно, неубиваемый прожектор? Серьезно? Обманули. Сложный. Yes. Средний. Я почему-то с самого начала знал, что я буду работать на институт, то есть буду агентом института, потому что, ну, согласитесь, это интересно, да, такая загадочная организация. И вроде бы преследуют хорошие цели, она не преследует убить всех человеков. Хотя в некоторой степени да. По крайней мере, не убить, но заменить людей их копиями в качестве синтов. Есть такая цель. Но что тогда случается с оригиналом? Непонятно. Sweet. Непонятно. И все еще я до конца не разобрался, Шон, то есть это наш сын или это просто синт, замененный. Но какой смысл делать синта из Шона, если он просто ребенок, которого похитили много лет назад, 60 лет назад. Какой смысл делать из него синта? Тоже непонятно. А потом еще один вопрос, вот прям текущий, да, вопрос, как мы захватим главаря Либерталии, не убив его. Тоже вопрос. Так, вот есть проход. Я думал, что это тупиковая ветвь развития. Неплохо, слушай. Ядерная мина даже есть. Сколько бухла. Чтоб я так жил.
Так, 62 метра. Ну да, вот тут, собственно, главная база Либерталии. Ага, вон они. Нормально, прям с первого раза. Не то? Да не то. У меня кончились гранаты. Идрить, колотить. Я вообще-то надеялся, что ты там сгоришь. Но она как-то не хочет. Обожаю спаситель. То, что она не сгорела, конечно, это очень печально. Тихо. Это где-то снизу. Блять. С той стороны. Да подожди, не попадаешь, ну. Нормально. Сейф вообще сливается с окружением, поэтому я не сразу его заметил. Это ж двойные деньги. Это ж бубльгум. Чё ты не понимаешь? Как у меня кончились осколочные гранаты, это очень печально. Так, наш приятель кого-то разнес, нам дали опыт за это. Я не против. Я даже за. Так, средний сейф. Нормуль. Так, терминал, который надо хакнуть. Мелтинг. Просит. Refuses. Декрит. Ни хрена. Короче, декрит, да? На декрит остановились. Так, есть. Но не то, что хотелось бы, конечно. И опять не то, что хотелось бы. Мне бы из новых вариантов убрали 1, 2, 3. Так, вроде из новых, да, убрали. Теперь надо вернуть попыточки. Потому что терминал сложный. По-моему, с этого терминала можем отключить сейчас либо турели, либо освещение. Ну, ничего особенного. Но все же мы получим неплохой профит за взлом его. Если получится. Блять, попытки не возвращают. Где-то я либо пропустил, короче, этот, либо попытки не вернули. Варлайк. О, да, прикинь. Так, турели отключаем, к чертовой матери. А, управление замком. Ага, мы уже взломали это все. Управление прожекторами отключаем. Все, погнали дальше.
Так, это мы сюда шли. Теперь идем сюда. Здесь нас вроде не было, да, пока? Просто мы издалека этого парня убили. Поэтому он мертвый лежит. Ну, мертвый лежит, что с него возьмешь? Ну, с него можно кое-что взять. Да. Здесь ничего. Вообще интересно, как мы сейчас будем договариваться с главарем Либерталии. О, кто-то шмаляет. А чё это он шмаляет? Он что, дебил? А случилось то, что тебя окружили добрые люди. Отлично. 68 опыта. Ну, рейдер босс такой крутой, да? Смотри, несмотря на то, что он горел, он лечился, и к тому же я ему нанес критический урон, и ему было пофигу. Так. Патрон дробовика. Так, куда нам дальше? Где у нас сраная Либерталия? А, она аж вон там. Я здесь был, по-моему, один-единственный раз, и поэтому особо толком ни хрена не помню. Но было интересно. И жестко, между прочим, да. Жестко это да. А, здесь как-то по... в клетке то ли надо ехать, то ли... Сейчас я вспомню. Подожди. О, смотри, кто-то там лазит. Рейдер-убийца. Блять, у него толстяк. Был. А там еще кто-то есть. Рейдер-псих. Подожди, а кому я два выстрела? А, вот тут уберем выстрел. Отлично. Обожаю снайперскую винтовку. Так, и как до вас добраться? Как-то можно? А вот, смотри. Вон та лебедка. Блять, он упало, как не вовремя. У него странный такой на спине этот. Газовый баллон, кажется, что можно выстрелить в него и будете счастье. Я ранил его в ногу. I know you.
В смысле? Ты о чем? И вообще, кто ты такой? Так, по этим мосткам аккуратненько проходим. У нас, в общем-то, серия уже скоро должна кончаться, но мы еще не добрались до Либерталии. Толком. И не знаю, как-то оставлять ее на следующую серию не хочется. Так, антирадиационная боевая броня для правой руки. Уменьшение урона от гули на 15%. Берем. Да где ты там лаешь, собака? Так, вон птичка сидит. Птичка кричит кукаре. Да, вот та самая люлька, на которой можно добраться. Кого ты шмаляешь? А, вон, смотри, в кого. Красотища. Так, ладно, пацаны, я поехал. Если что, запомните, как меня звали. И поминайте. Не поминайте лохом, главное. А Пайпер я бы забрал, конечно, в институт. Ох, она бы там навела бы шороху, а потом бы понаписала бы статей. В первую очередь пронаписала бы статей про этого самого. Так, давайте отправим люльку назад. Может, кто-нибудь из ребят захочет приехать. Написала бы статью про мэра Diamond City, да, МакГонаха, или как его зовут. Что это, что он, сука, синт? Не знаю, достоин ли народ Diamond City знать правду. Но, собственно, на это и существуют журналисты. О, Пайпер здесь. С Пайпер не страшно. What the fuck, motherfuck? Люблю стрелять в головы, они так классно взрываются. Так прям вкусно. С обильным вытеканием крови. Так, а вот смотри, еще кто-то лежит. Такой весь на расслабоне. О, и этот здесь. X6. Так, а вот как с тобой договориться, парень? Главарь этих всех ребят получается синт, и как с ним договориться? Воу-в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 оу! I'm sorry. I was wrong. But you dead? Nice. Так, берем, берем, берем. Остальное ничего не берем. О, Пайпер это понравилось, хорошо. Я готов делать все, что нравится Пайпер. О, Пайпер. Ну, в такого и на такое я не рассчитывал, конечно. Так, что там как-то... А, вот, наверх.
Здоров, с тобой можно поговорить как-нибудь? А, можно, наверное, да? Мы сейчас в дверь войдем, типа такие. Мы типа то-то, короче, КГБ. КГБ, ФСБ. Руки вверх. И все такое прочее. Ну, давайте попробуем. Капитанская рубка. Hold up a moment, sir. There's something important I need to tell you. What is it? I'm going to give you B-592's reset code. If he hears the code phrase, it'll reset his cognitive processes and make him docile. You'll need to say B-592 initialize factory reset, followed by the authorization code Gamma-71 Epsilon. Once he's shut down, I can transport him safely back to the Institute. Давай. Jesus, what a mouthful. Then talk fast, sir. Just make sure you get it right. That's all, sir. Ready when you are. Ну давай попробуем. Я правда уже забыл, что он там, блядь, сказал. Семь один эпсилон, что-то, забыл, серьезно вообще. Got it. Жесть, как забыл. Сейчас я наговорю какой-нибудь херни, типа выходил за меня замуж, что-нибудь такое. А где кто вообще? А, он еще выше. Терминал Габриэла, ну-ка. Журнал команд. Чё, блять? Архив пользователя Wire James. Май 2282. Вот мы и на месте, это наш новый дом. А, подожди, мы это читали. Это нам не надо. Всё, я уже стопудовно забыл, чё да как. Это что такое? Сигары. Так, ну-ка. Блять, стриснули. Стрисните. Быстро стрисните все. Ага, вот она. Момент истины. Кодом отзыва. Давай. B-592 initialize factory reset authorization gamma 71 epsilon. Boss, you okay? Can you hear me? Босс вырубился. Take them out. What the hell happened? Красиво. Еще красивее. Nice work, sir. I'll take the synth back. Давай, я пока займусь сейфом. Terminal should open this. Очень сложно, причем. Так, что тут у нас? Sunglasses? Нет. Associated. Intentions. Structures. Ничего не сработало. I will speak from bottom of my heart. Так, попытки есть, это хорошо. Это просто замечательно. Парочку убрали вариантов, которые мы до сих пор не пользовали. Еще один. Вообще отличный терминал, слушай. И еще один. Так, вот здесь круто. Раз.
2. Ну, это он убрал те варианты, которые мы уже использовали, да? Так, значит, conversion, peacefully, procession, да. Блять. Эй, что за дела? Нормально все? Так, здесь был труп вроде как. Блин, запарили эти мудаки. Ездят под окном и гудят. Так, он забрал, да, уже синта. Смотри, о, какой шустрый. Ну, в общем-то, задание получается, что мы и выполнили, да? Это круто. Потому что шаолиньское кунг-фу – это круто. А на этом, я думаю, мы очередную серию закончим. Будем продолжать проходить за институт. И надеюсь, что, в общем-то, добьемся идеального финала. Хотя я думал, что финал будет там, где мы встретились со своим сыном. Вот. Чего мы добиваемся пока, что неизвестно. Так что подписывайтесь на канал, ставьте большой палец вверх, комментируйте, бейте в колокол. Всем счастливо, всем пока.